Всем привет, с вами снова Мастер Марио, и сегодня я вам покажу мой камин. Ну, давайте небольшая предыстория, совсем малюсенькая. Вначале камин был вот такой. Вот так вот он включался, так он выключался. Затем мой мозг додумался и сделал вот такой вот камин. Вот этот камин я вам сегодня и буду показывать. Значит, что для него нужно? Нужна кнопка. Нужны решетки. Но вместо решеток можно как тут сделать стекло. Нужен раздатчик, нужен редстоун, нужен рычаг, нужен адский камень, нужен любой блок. Ну, вот, если вы хотите сделать как бы этот камин в доме, да, то вам нужен блок, из которого у вас состоит дом. Так, липкий поршень я забыл. Вот, и фаерболы. Давайте посмотрим, как работает этот. В принципе, то же самое, только все работает на кнопках, и все более удобное и красивое. Ну, конечно, я вижу то, что вот тут расстояние больше, но поскольку кнопка выводится вот сюда, ну, по-другому бы уже было неудобно. Давайте поставим times a day. Так, давайте сделаем пока что заготовочку. Сразу говорю, механизм я делал сам, вот, если не верите. Вот он, там еще я строил его. То есть пытался что-то придумывал. Так, вот тут прокапываем два блока вниз. Вначале ставим липкий поршень, затем ставим адский камень, а затем ставим сюда, вот на этот блок, раздатчик и засовываем в него огненные шары. Затем тут прокапываем несколько блоков. Давайте забью. И вот от этого, и вот сейчас покажу. Вот от липкого поршня мы проводим редстоун к нашему блоку. Ну, точнее, к нашей кнопке. Вот мы это все закрываем, вот это дело. Ставим сюда кнопку. Так, что-то неправильно сделал я. Ах, вот это закрыл. Нет. Ах, точно. Нужно провести вот мы проводим. И сюда ставим, ну, кнопка уже стоит. Вот, все. То есть наш камин уже может потухать. Вот. Затем тут мы ставим один ряд, ну, как бы еще два блока. Ставим сюда кнопку. И вот от раздатчика мы проводим редстоун к нашей кнопке. Вот так вот. Как я уже говорил, я делал механизм этот сам. Вот, все, он зажегся. Он потух. Чтобы сделать все это более в красивом виде, вот, делаем так же, как делали с той стороны. Вот получается такой красивый камин. Тут зажег, тут потух. Вот и все. Если вы впервые на моем канале, подписывайтесь, ставьте лайки, пишите комментарии. А с вами был Мастер Марио. До скорых встреч.